Вітаю, шановні телеглядачі, гість нашої студії, голова Миколаївської болдер Вадим Аріков. Вадим Иванович, здравствуйте. Здравствуйте. Давайте начнем наш эфир с вопроса о демобилизации. Совсем скоро наши бойцы, которые сейчас пребывают в зоне проведения АТО на востоке страны, начнут возвращаться домой. А в первую очередь речь идет о поддержке и о предоставлении им реабилитации как физической, так и психологической. Готова ли Николаевская область к демобилизации? Какая проводится, какая будет проводиться работа и какая работа уже проведена? Конечно же, нам необходимо готовиться к демобилизации, потому что вернутся воины, которые долгие месяцы пребывали в зоне боевых действий. И поэтому нами поставлена задача всем управлением для того, чтобы собрать материалы, создать экспертную группу, которая уже работает на протяжении двух месяцев, для того, чтобы демобилизованные военнослужащие смогли обратиться за поддержкой к государству. Данная программа нацелена в первую очередь на реабилитацию психологическую и физиологическую. Для этого принято уже ряд решений, которые должны быть поддержаны в сессии Областного Совета. И я уверен, что депутаты Областного Совета поддержат изменения в устав нашего Областного госпиталя инвалидов войны для того, чтобы могли Э, воины-ветераны АТО э, соответственно проходить лечение э, в данном э, медицинском учреждении. Также, э, раз, также ряд сейчас разрабатывается направлений для того, чтобы как психологически разоружать людей, так и э, проводить физиологические э, процедуры в наших э, учреждениях области. Э, в летний период мы планируем за счет средств не государственных, а фондов, которые готовы уже сегодня поддерживать наших ветеранов АТО для реабилитации физиологических на наших украинских курортах. Я думаю, что программа данная будет доработана. Сегодня я обратился к военкому Николаевской области для того, чтобы они также приняли участие в разработке данной программы, потому что они непосредственно общаются в постоянном режиме с военными, и нам это будет очень важно, их рекомендации. Я знаю одно, что это задача всех нас для того, того, чтобы люди которые вернутся смогли чувствовать нашу поддержку людей которые были здесь в тылу которые находились работали и беспокоились о них понимаешь давайте поговорим еще о помощи мирному населению который находится в зоне проведения то каким образом николаевская громада помогает каким образом образом николаевская громада поддерживает их вы знаете, что организованы рады волонтеров при районных администрациях при областной администрации, которые работают в постоянном режиме, это люди, я неоднократно говорил, которые тратят свое личное время. Они не работают, это не их работа, но люди, которые каждый день занимаются помощью армии, занимаются помощью мирным жителям Донецкой и Луганской области, за что им большое спасибо. Таких людей очень много, они достаточно оказывают поддержки мирному населению Донецкой и Луганской области. Неоднократно мы направляли гуманитарные грузы в Луганскую и Донецкую область, это и продукты питания, это и приборы обогрева, это и медикаменты которые были собраны со всей области, закуплены предпринимателями фермерами и были направлены в луганскую донецкую область в зону боевых действий непосредственно для мирных жителей украины поэтому буквально в ближайшее время э, такой гуманитарный, груз будет направлен в луганскую область это в основном продукты питания и э, медикаменты которые сегодня необходимы и нуждаются жители луганской области также в этот, этот груз будет проходить через э, Донецкую область, где находятся наши военные 79-й аэромобильной бригады. И, конечно же, будет направлена им часть груза, тот, который необходим. Это и теплые вещи, это и те же продукты питания, сигареты и многое другое. Поэтому мы готовимся, это будет около 60 тонн груза, который будет сопровождаться сотрудниками милиции и нашей службой МЧС. Владимир Иванович, мой следующий вопрос касается такой наболевшей достаточно проблемы – Это функционирование областных детско-юношеских спортивных школ. Ну, Не секрет то, что в связи с изменением в бюджетном кодексе возникли проблемы с их финансированием. Как будет в дальнейшем решаться эта проблема? Что уже предпринято? Есть ли какие-то конкретные решения и действия со стороны областной власти? Вы знаете, действительно... Есть социальное напряжение, это большое количество детей, родителей, которые переживают за то, чтобы их дети могли обучаться в спортивных школах, оздоравливаться. И, конечно же, это тренерский состав более 100 человек, которые воспитывают детей, которые занимаются тем, что думают о будущем нашем поколении. И мы вынуждены и обязаны сделать все для того, чтобы сохранить 13 школ, которые расположены в Николаевской области. 10, 8 школ находятся в городе Николаеве. Бюджет Годовой бюджет этих школ более 5 миллионов, около 6 миллионов. И я надеюсь, если сегодня будут приняты изменения к бюджету, то, соответственно, мы сможем получить субсидии в размере 3,5 миллионов гривен, что существенно нам поможет. Николаевская, Николаевский бюджет области готов взять на себя около 3 школ. Николаевский район переведет на себя тренеров которые э, работают э, в Николаевском районе, в спортивной школе. Очаковский район уже выделил более 300 тысяч гривен для того, чтобы содержать спортивную школу. Новодесский район уже проблему э, практически решил и также в бюджет вносятся изменения для того, чтобы выделить около 230 тысяч гривен. Единственная проблема у нас с городом Николаевым, но сегодня я провел совещание с мэром городом Гранатуром Юрием Исаевичем, который подтвердил как желание, так и возможность в реализации изменения к бюджету и, соответственно, финансирования спортивных школ. Это спортивные общества Колос, Динамо, Украина, Спартак, где занимаются более 3000 детей. Поэтому данная проблема поднималась на самом высшем уровне и мы доносили как министру спорта, о проблемах, которые не только в Николаевской области, но и в других областях. И вот принято решение, чтобы, чтобы были выделены субвенции уже к изменениям в новом бюджете. Я надеюсь, что сегодня депутаты Верховной Рады примут изменения до бюджета, и, соответственно, мы получим дополнительные средства. Но даже если этого не произойдет, детей и тренерский состав, который достаточно известный, достаточно квалифицированный, мы сохраним. Иванович, еще хочу с вами обсудить еще один проблемный вопрос. Это, конечно же, ремонт дорог. Он является проблемным как для областного центра, так и для региона в целом. К осуществлению необходимых работ будут привлекаться перевозчики, будут привлекаться бизнес. Насколько выгодно и насколько результативным является такое сотрудничество, такое партнерство? Результативным, конечно же, является. В стране идет война мы сегодня обращаемся к бизнесу, мы сегодня обращаемся к тем компаниям, которые оказывают услуги в области, для того, чтобы они пошли навстречу нам. Мы готовы совместно в течение ближайшего времени, это 2-3 недели, сделать засыпку ям, которые образовались в зимний период на трассах Николаев-Кривой Рог, Николаев-Кировоград. Вот Причина очень проста. Сегодня по температурным э, режимам мы не можем приступить к капитальному ремонту. Я на селекторном совещании министру инфраструктуры заявил, что в Николаевской области на некоторых участках необходим уже не ремонт, а строительство дороги. И э, это около 10% всех дорог Николаевской области. Поэтому э, я... Уверен, что вот такой незначительный, я даже его не хочу называть ремонтом, он пройдет в ближайшее время. Есть предприятия, которые готовы оказать поддержку сегодня местным громадам, непосредственно там, где они располагаются, для того, чтобы привести в какой-то порядок ямы и дороги нашей области. Но это не является ремонтом, это временное средство, которое нам необходимо. В апреле месяце планируется ремонт наших дорог, и я получил ответ, который неоднократно направлял на Министерство инструктуры, на Державное агентство автомобильных дорог Украины, и получил ответ, что Ремонт, ремонтные работы планируются на таких автомобильных дорогах, как Н-14, Александровка, Кировоград. Николаев Н11 Днепропетровск Николаев М14 Одесса Мелитополь новоазовск Р55 Одесса Вознесенск Новый Бух Р06 Ульяновка Николаев и эти работы плани планируются провести в апреле в мае месяце. С своей стороны я буду контролировать для того, чтобы они прошли первое качественно, второе выполнены в срок. Вадим Иванович, следующий мой вопрос. Это ситуация со школой интернета номер 5 Ситуация достаточно скандальная, и к тому же произошли кадровые изменения в департаменте образования и науки молодежи в администрации. Что будет дальше? Я э, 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 вот лично посетил данное учреждение. Вы знаете, я и в эфире заявил о том, что это не самое худшее учреждение Николаевской области из интернатов. Я твердо стою на том, что... Дети в данном учреждении воспитываются довольно-таки неплохо. Образовательный процесс хороший. Я общался как с преподавателями, так и с воспитателями. Я посетил как дошкольное учебное заведение, так и непосредственно школу первого-третьего ступеню, где общался с детьми, не присутствовали преподаватели и воспитатели. Я общался сам с ними для того, чтобы понять, насколько ситуация была запущена и насколько это все серьезно. Но смело вам заверю, что Данное учебное заведение, где учатся большое количество детей сирот, мы должны относиться более внимательно для того, чтобы не происходили такие вот конфликты, которые были ранее как в трудовом коллективе, так и между преподавателями, воспитателями и детьми. Я больше вам скажу, что сейчас идет, проходят следственные действия, которые ведет прокуратура. И также ведет работу финансовая инспекция Николаевской области. По результатам двух проведенных как проверки, так и следственных действий мы будем делать кадровые выводы. Я с своей стороны четко понимаю, что Директор, который допустил ряд ну, таких серьезных ошибок, он морально не имеет права занимать должность директора образовательного учреждения. При департаменте... Образование Николаевской областной администрации была также создана комиссия, которая отработала, внесла ряд замечаний, которые в принципе уже устранены. Также был выговор непосредственно руководителю, директору пятого интерната. Но я сказал, что еще следственные действия не окончены, и финансовая инспекция не окончила свою проверку. После данных проверок мы сделаем кадровый вывод. Еще один кадровый вопрос. А главе областного совета будет ли на ближайшей, на ближайшей сессии принято решение по этому вопросу? Ожидается, ожидается ли у нас кадровое назначение, кадровые изменения? Еще. Я не являюсь депутатом областного совета, но хочу вам сказать, что довольно-таки неплохая идет сейчас работа с областным советом непосредственно с комиссиями, с исполняющим обязанности главы областного рады. Александром Николаевичем Смирновым, который, на мой взгляд, справляется и довольно-таки профессионально подходит ко всем вопросам, которые касаются областного совета, четко работают комиссии, соблюдается контроль за выполнением бюджета, и я ему за это благодарен. Но, конечно же, депутаты должны определиться с головой областного совета, потому что у нас уже более 4 месяцев, около 5 месяцев нет главы, поэтому э, вопрос стоит за депутатами. Я своей стороны э, буду работать. Э, с тем главой был совета, который изберут э, депутаты, но для этого должно произойти внесение депутатами от фракции, от групп э, кандидатуру. Я знаю, что рассматривается как один из кандидатов это э, Луста Владимир Викторович, довольно таки профессиональный человек. Э, э, если будет он внесен я еще раз повторю мне самое главное чтобы это был человек аполитичен и потому что ситуация довольно таки накалена как в стране так и в нашей области поэтому здесь сегодня необходима мобилизация сегодня консолидация наших действий громад для того чтобы удержать как область так и ситуацию в стране поэтому Виктор Владимир Викторович, я думаю, что смог бы э, смог бы это сделать и, соответственно, ну, довольно-таки профессионал, знает область и сможет работать. Владимир Иванович, еще один немаловажный вопрос о погашении заработной платы. Есть ли еще проблемные предприятия и насколько уменьшилась задолженность? Вы знаете, Задолженность по, по, по прошлому году у нас значительно уменьшилась за счет э, таких долгов, как на 61-м заводе, но в то же время вот за последние два месяца у нас э, возросли долги. Опять-таки это 61-й завод у концерна, где э, произошла невыплата да, по задолженности заработной платы. Это традиционно завод «Океан», где сегодня идут судебные споры собственников, кредиторов. И, конечно же, вот буквально в феврале месяце мы погасили задолженность по заработным платам. Это агентство автомобильных дорог Украины значительно, но Самый, наверное, наболевший вопрос – это сегодня коммунальное предприятие «Международный аэропорт Николаев», где э, более 100 человек не получают заработную плату на протяжении трех месяцев. Я общался э, с э, главой профсоюза, непосредственно с руководителем данного предприятия. Приняты ряд э, ряд действий, которые должны привести к тому, что частичная заработная плата будет погашена в ближайшее время, но в целом по предприятию мы должны с депутатами областного совета с собственниками областной радой принять решение что дальше делать с данным предприятием потому что сегодня это предприятие неприбыльное и оно накапливает накапливает долги долги и по заработной плате и по фондам, пенсионный фонд а также коммунальные услуги которые ежемесячно у нас идет накопление поэтому мы я думаю что на ближайшей сессии должны принять решение, каким образом будут гаситься в первую очередь долги по заработной плате и дальнейшая судьба коммунального предприятия. С руководителем областного совета мы обратились в кабинет министров Украины для того, чтобы рассмотрели передачу в государственную собственность международный аэропорт Николаев, но ответа пока не получили. И для нас это тоже очень важно, для того, чтобы мы уже могли планировать, что будем делать в дальнейшем. Вадим Иванович, спасибо большое за то, что вы ответили на все мои вопросы. Я благодарю вас за эфир. Нашим телеглядачам я хочу еще раз нагадать, что гостем нашей студии был глава обл. администрации Вадим Мариков. На все доброе.